Давайте мы проводим нашу гостью на место. Садитесь, пожалуйста. Друзья, болезни, о которых должны знать все родители, бабушки и дедушки. Мы продолжаем этот цикл и зададим вопрос или объявим болезнь? Нет, я думаю, что зададим вопрос. Давайте. Я бы хотел спросить так. Скажите, пожалуйста, может ли кашель убить? Если вы считаете, что да, нажмите красную кнопку. Если вы считаете, что нет, зеленую кнопку. Если вы не кашляете, то тогда желтую. Ну что, может ли убить кашель? Красная, да, зеленая, нет, желтая. Я ничего не знаю, моя хата с краю. У 3 хата с краю, 6 считают, что кашель может убить. Врачи что говорят? К сожалению, может. И одно из таких состояний, эта болезнь называется коклюш. Не коклюш, а коклюш. Правильно, ударение, коклюш? Да, ударение Французское? Французское, потому что вызвано это заболевание бордетеллой пертуссис. И его, вот эту сам микроб открыт был бельгийцем и французом, франкоговорящим бельгийцем. Поэтому, в общем, и название заболевания французское, коклюш. Вот так, болезнь у нас коклюш. И кого мы приглашаем к нам? Ну, давайте Татьяну пригласим. Татьяна, идите к нам. Татьяна у нас молодая мама. Танечка, сколько лет вашим детям или ребеночку? У вас сколько? Котик. Годик всего? И вы к нам пришли? У вас мальчик или девочка? Мальчик. А кто с мальчиком? Папа и бабушка. Вот папе и бабушке привет, молодцы. Ну что, заглянем в Танины легкие. Вот мы через нос влетаем к Тане в легкие. И что мы там видим? Мы проходим сейчас через гортань. Вот сейчас. Вот мы через гортань проходим. Дальше попадаем в трахею и в дыхательные пути. Вот мы вам показали гортань. Почему? Потому что при коклюше вся драма разворачивается здесь. И сразу скажем, что самая высокая вероятность этой болезни у детей до 5 лет, да? Да, именно так. И в 2 раза, даже если мы говорим про детей, дети до 2 лет непривитые имеют самый большой риск, а дети до 5 лет и люди пожилого возраста старше 65. Вот это те люди, которые имеют самые большие риски клинических. Вашему малышу годик. У него есть прививка от коклюша? Да. Вы все сделали? Да, она молодец. Вот она молодец, хорошая мама. Пошли разбираться, от чего защитила своего сыночка наша гостья. Итак, коклюш. Первый признак болезни – кашель. Какой кашель, Андрей Петрович? Это кашель лающий, это приступообразный кашель, очень характерный при выраженных симптомах заболевания. Почему он происходит, наверное, мы расскажем. Бордетелла пертуссис – это такая вот она, держите. Вот такая грамнегативная бактерия, она специально окрашивается, поэтому называется грамнегативная. Она не проникает в клетки слизистой, но она делает вот что, попадая в дыхательный тракт. Она фактически своими токсинами, своей жизнедеятельностью убивает ворсинки на нашем эпителии. Помогите Андрею Петровичу убить ворсинки. И эти ворсинки погибают. Те токсины, которые выделяют вот это вот бордетелла, раздражают слизистую, оголяют ее. И тут происходит 2 очень нехорошие ситуации. Первое, идет раздражение кашлевых рецепторов и кашлевого центра, что вызывает позывы на этот кашель. Возникает отек слизистой, отек связок, отек слизистых дыхательных путей. И ребенок начинает задыхаться. И синеть. И следующий момент, что из-за того, что слизистая становится фактически лысой, возникает опасность, что другие бактерии и микробы будут проникать и осложнять ситуацию, как вторичная инфекция, наслаивающаяся на вот такое состояние. У нас есть звук этого кашля. Родители, послушайте, что такое лающий кашель.
Это симптом, при котором вы должны хватать малыша и бежать, ехать, нестись в любую больницу. Слушаем лающий кашель. Вот, друзья, вот такой кашель, приступы тяжелые, ребенок кашляет, ребенок задыхается, и вы начинаете видеть просто, как он уже еле-еле выдыхает воздух, как он сипит и так далее. Еще раз, крайне серьезное состояние. Вот он, этот микроб, бордетелла, это палочка с мерзейшим характером, слущивает слизистую, слущивает вот эти ворсинки, так как мы вам показали, оголяет слизистую, дает возможность любым микробам туда внедряться, поэтому действовать надо очень-очень надо сказать быстро. так, что само по себе заболевание, оно именно это антропоноз, то есть от человека к человеку передается. Контагиозность достаточно большая, то есть вероятность заболеть от человека к человеку где-то 90%. Начинается как простуда. И первую неделю после контакта просто проявляется простудная симптоматика. Небольшое количество насморка, температура, покраснение горла. И кашель присоединяется вот так характерно через неделю. Если человек не привит, это может протекать в тяжелом вот такой форме, вплоть до остановки дыхания, кровотечений, развития пневмонии и судорог. Хотим напомнить вам, как происходит кашель. Идите сюда. Вот это наши дыхательные пути. Вот внутри лежат микробы. В принципе, кашель – это защитная реакция. Конечно, Почему мы должны- защитная, как вы думаете? Надо Как бы эвакуировать, это, убрать. Да, убирают. это Вот всё. кашляните, вот так нажмите, и сейчас будет кашель. Жмите. Вот видите? Отхаркиваем то, что можем. Вот при коклюше весь кошмар состоит в том, что кашель сухой. Его невозможно откашлять, потому что идет раздражение просто самих по себе кашлевых центров, а мокроты вот этого субстрата нет. Все очень-очень сухо. Это еще изнуряет, организм изнуряет слизистую, вот такой вот И мучает кашель. Да. ребенка. Итак, друзья, главный признак коклюша – лающий, приступообразный, тяжелый кашель. Кашель, как говорят врачи, неэффективный, потому что нет эффекта, нет отхаркивания. Когда откашлял мокроту малыш, и ему стало легче. Еще раз, в группе риска кто? Дети, До 2 лет До 2 вообще тяжелейший риск. И пожилые люди. пожилые люди старше 60 лет. А почему пожилые? Потому что, к сожалению, иммунитет, то есть собственная защита против бордетеллы неустойчивая. И, соответственно, люди уже пожилого возраста, их иммунитет, их способность защищаться снижается, и они становятся более уязвимы к такого рода заболеваниям, даже если они когда-то были вакцинированы. Поэтому вакцинировать надо малышей И ревакцинировать взрослых. и ревакцинировать нас, старичков. Скоро мы все в этой группе будем. Ну что, друзья, конечно, медицина сегодня умеет бороться с коклюшем. Уже умению этому не одно десятилетие. Как бороться с коклюшем, как предупредить эту болезнь, как ее лечить? Через несколько минут далее в нашей программе. Кашель взахлеб. Чем лечить коклюш? Остатки тепла. Необычное использование старого свитера. Эта программа «Жить здорово», друзья. Мы говорим про медицину. У нас вот эта очаровательная молодая мама мальчика, которому годик. Да. Годик. Мама чудесная, потому что мы говорим сегодня с ее помощью о коклюше, а мама это уже все сделала, чтобы от коклюша защитить своего малыша. Главные признаки и главные угрозы коклюша. То, что ребенок не может, он кашляет, но не избавляется от мокроты. Абсолютно верно. И может задохнуться. Может задохнуться. Удушье, одышка – это тоже признаки коклюша. И, конечно, лающий приступообразный кашель. Первый способ защиты какой? Вы это уже сделали. Прививка. Прививка от коклюша. Совершенно Когда, справедливо. кому и почему? Значит, делается всем детям, притом делается в 2, в 4 и в 6 месяцев. Ревакцинация от коклюша делается в 1,5 года. Соответственно, прививку все это знают, называется она АКДС. И, соответственно, делается она убитым коклюшным микробом. Поэтому
в состав АКДС входит убитый микроб. Вот можно, Андрей Петрович, мы маме наш опыт покажем, потому что многие безграмотные родители боятся прививок и по глупости не делают им дети. Почему прививка безопасна? Вот представим, что это живая бордетелла. Вот она. Она как бегает. бешеная носится и наносит нам непоправимый вред. В данном случае ее убивают. Что такое специфический иммунитет? Это когда была встреча с микробом и выработались специальные белки, иммунные антитела, которые этот микроб при следующей встрече будут узнавать и убивать. Но вакцины сделаны от тех болезней, при которых можно погибнуть. Поэтому микроб вводится, но микроб мертвый, безопасный. Но организм его видит, запоминает, и если попадает живой, он живой уничтожает. Это принцип вакцинации. И очень важно сказать, чтобы люди не думали, что это такая безобидная болезнь. ВОЗ относит ее к одной из самых опасных. До 250 000 людей в мире каждый год погибают. И наши соотечественники, к сожалению, боятся якобы вот этих вот побочных эффектов. Небольшое количество температуры, может быть, недомогание. Но развитие идет дальше, и наука идет дальше. И вот при коклюше существуют сейчас новые разработки, что Итак, есть первый- безопасные нереактивные вакцины нового поколения. Итак, первый путь защиты – вакцинация. То есть мама защитила ребенка от самой болезни. Да. Все. Если ребенок не вакцинирован, он может заболеть. Что делать в этом случае? К доктору идти. К доктору понятно. идти это вообще 100%. Но вы всегда должны понимать логику действия врача. Чтобы, кстати говоря, понимать, врач у вас адекватный или надо его сменить. Поэтому что должен сделать врач? Избавляться от кашля. Это, кстати, верно. Но у нас вот есть возбудитель. Определить, из-за чего кашель. Вот она, бордетелла противная. Пертусис. По крайней Пертусис, мере- кстати, кашель. Что мы делаем? Номер один пункт Конечно же, лечения. мы должны убить эту бактерию. бактерии. Потому что, к Конечно. сожалению, пока мы не убьем бактерию, кашель, вот такой вот, и приступообразный кашель может сохраняться до 2 месяцев. Убивайте. Значит, пункт номер один, лейте. Это антибиотики. Пункт номер один. Это Мы знаем, семейство возбудители макролидов самое... Все в его. Да, Да, лейте, да, пусть лейте. она помирает уже. Страшной Бордетелла смертью. очень чувствительна к антибиотикам семейства макролидов, поэтому очень есть достаточно большое количество этих антибиотиков, которые хорошо убивают бордетеллу. Итак, первое – антибиотики. Второе. Все-таки мы должны снять вот этот фактор раздражения и воспаления. Поэтому рекомендуются еще антигистаминные препараты, которые снижают воспаление на слизистой. Это второй пункт. И третий пункт. Мы всегда советуем, если я не права, Андрей Петрович меня поправит, создавать влажную среду, чтобы Обязательно. ребенку было легче. Потому что сухость слизистых, конечно, утяжеляет ситуацию, утяжеляют симптомы, поэтому увлажненная слизистая дает ему большую защиту от кашля, такого раздражающего сухого кашля. Поэтому увлажнители воздуха – это ингаляции с небулайзерами, со специальными жидкостями. Так, Андрей Конечно. Петрович? Это все остается у Конечно. детей. Но, конечно, средство номер один – это антибиотики, номер два – антигистаминные средства. И ваш малыш будет жить. Спасибо вам большое. Вы чудесная мама. И здоровья вашему малышу. Спасибо вам. Садитесь, пожалуйста. Это все про медицину.